В этом видео я хочу показать один метод, который позволяет держать фокус собаки на человеке, на проводнике, на владельца и подходить ее к вам без словесной команды. Покажу на вот этой собачке. Эта собачка у нас пристраивается, ищет ручки свои самые лучшие. Ника. У меня на передержке она с октября месяца. Вот, сегодня у нас 5 февраля 2025. Ну и, собственно, вот мы с ней занимаемся, общаемся. Вот. А причина простоя смерть хозяйки. Так, собачка умная, воспитанная, адекватная. Туалет строго на улицу мы делаем. Вот. И я сейчас покажу, как собачка может держать фокус на владельце. То есть сначала на поводочке. То есть поводок у меня в руке. Гуляй. То есть я ей говорю, гуляй. А весь смысл в том, что берем в руку вкусняшку. Вот. Гуляй. И когда собачка у нас отворачивается, там своими делами делает, свои дела делает. В принципе, я могу даже поводок отбросить. Вот. Гуляй. Идем. Гуляй. Это она у меня вкусняха. Ну, девочка очень у нас заточена на вкусняшки. Это и хорошо. То есть у нее, в принципе, все внимание на человека. То есть, когда вот мы занимаемся, все для нее. Она знает, что ее похвалят. Очень вкусно. Вот. Гуляй. То есть я ей сейчас покажу, что у меня в руке нет ничего. Я сейчас спрятала. Гуляй. Потому что иначе это приставучая девчуля. Гуляй. Так и будет ко мне приставать. Ну вот она сейчас занялась своими делами. В итоге гуляй. А когда собачка отвернулась, мы опускаем руку вниз. Вот таким образом. И раскрываем ладонь. Гуляй. Вообще с Никой мы это еще не прорабатывали. Поэтому я и снимаю. Чтобы, как говорится, все было максимально естественно, необычно. То есть вот она сейчас отбежала. Я показываю руку, она дит. То есть она увидела и подбежала. Я ее похвалила. Гуляй. Говорю, гуляй. Иди. Вот. Гуляй. Естественно, желательно вкусняшки доставать тогда, когда не видят. Там из кармана, из сумки. Вот. Гуляй. Иди. И если собака еще и, как говорится, для нее человек центр вселенной, то есть она уже знает, что такое уважение, что такое доверие к человеку, то она все время, в принципе, будет смотреть на человека. А если тут еще и вкусняхи, вот, ловила момент. Гуляй. И вот сейчас я ей показываю руку. О, да, супер. Гуляй. Пойдем, гуляй. Естественно, поначалу мы частенько используем вкусняхи. Потом можно, допустим, через раз, либо вот похлопывать по ноге. Собачка подбегает. Молодец. Сначала можно на коротком расстоянии, потом это все усложняется, можно увеличивать. Гуляй. И можно поначалу на поводочке. То есть, чтобы собачка, если она у вас еще не обучена команде ко мне, может убежать, если почувствует свободу. Вот. Гуляй. Она настолько быстро секет, что я достаю вкусняшки из кармана. Гуляй. Что приходится ей показывать, что типа у меня в руке нет ничего. Гуляй. Пойдем. Вот. В общем, смысл вот в этом. Даже если собачка отбежит там на несколько метров, там на 10, на 15 от вас, ей будет достаточно при взгляде на вас увидеть вот этот жест. Все. Она подходит сама. Гуляй. Подходит сама и, соответственно, вы у нее
всегда в центре внимания. Гуляй. Пошли, пошли. Цыц, аллигатор. Тихо. Гуляй. Сейчас попробую еще уловить момент. Чтобы она не видела. Пустая рука у меня. Молодец, гуляй. Ну, думала, будет поинтереснее, что она там убежит, займется какими-то своими делами. Но нет. Сидеть. Жди. Выдержка. Сидеть. Сидеть. Хорошо. Сидеть. Ну, уж заодно уж отработаем. Сидеть. Хорошо. Умничка. Да. Молодец. Сидеть. Сидеть. Ко мне. То есть дала команду, а мы с ней еще ко мне прям вот четко не прорабатывали. И, соответственно, потом показала ей руку. Она подошла и села. Хорошо. Гуляй. Естественно, команда ко мне у собачки должна ассоциироваться только с положительными эмоциями. Если вы позовете ко мне и начнете ее там, грубо говоря, возьмете на поводок сразу, или начнете мучить другими командами, сидеть, лежать, стоять и прочее, в следующий раз она уже к вам не подойдет. Ну, либо задумается, а стоит или нет. Поэтому ко мне только вот похвалить, погладить, гулять. Цыц. Вот. А если надо, допустим, взять на поводок, какую-то команду отработать, есть команда рядом. Короткий вариант — это вот этот, рядом. То есть, когда собака подходит с этой стороны, стараемся сажать собачку, чтобы она села не вот так от ноги, да, вот. Ну, возле ноги. Сейчас бы по-хорошему ее поводочком корректировать. Просто в одной руке телефон. Вот, да, супер. И только тогда хвалим, когда правильно посадили. Молодец, гуляй. Вот. Вот такая сборная солянка получилась. Гуляй. Давай еще разочек. Гуляй, гуляй. Она пресекла фишку, что типа надо отбежать, а потом посмотреть. А тут-то хопа, и нет ничего. И нет ничего. Да? Гуляй. Ой, а вот этот аллигаторский захват. Гуляй. Ко мне. Да, умница. Гуляй. Ты молодец, девочка, да.